Почему стучат клапана, стук клапанов? Возьмем тот случай, когда зазоры все идеальные, там 0,15 впуск, 0,20 выпуск, 0,30, 0,35, а стук присутствует и довольно такой громкий. Что может стучать? Ну, распредвал, к примеру, у вас не люфтит, не болтается. Вы снимали, допустим, стаканчики, укладывали распредвал в постель, затягивали крышки, и он не болтался вверх-вниз, не было такой перекладки. А стук есть. Что мы делаем? Обращаем внимание на наши клапана, а точнее на их просаженность в седлах. Что служит индикатором того, насколько клапан просажен? Это номер шайбы. Если шайба уже слишком тонкая, вот эта шайбочка, которая лежит сверху, вот она лежит сверху, вкладывается вот эту шахту. Эта шайба вот так вот лежит здесь. И она выходит за берега, как говорится. За берега. За вот этот и вот этот. Почему важно, чтобы она не была ниже, чем сам стаканчик, не вкладывалась вот таким макаром? Потому что стук создает именно удар кулачка распредвала о кромку стаканчика. Это может случиться тогда, когда стаканчик вот на определенный зазор выше, чем шайба. Шайба уже тонкая, из-за того, что клапан просажен в седле. Седло просажено, и клапан уже выходит слишком, садится глубоко. И тогда ж надо, чтобы зазор выдержать тепловой, шайбы подбираем. И получается шайба там 2,50, там 2,60, 2,80. И получается идет касание о кромку стаканчика. Что в таких случаях обычно делают? Но если это ремонт, то торцуют клапана. Такая процедура, она даже заявлена на станции, куда сдается ремонт головка. Торцевание клапана — это обрезают кромочку немножко там, на полмиллиметра, бывает на миллиметр. Ну, как правило, чуть-чуть там, немного. На полмиллиметра достаточно в легких случаях. И тогда мы шайбу сможем толще поставить, она выйдет выше. Вот таким образом, и биться не будет стакан. Ну что же делать, если все-таки стук присутствует и вам не светит ремонт? То есть головка в хорошем состоянии, клапана, например, там герметична, компрессия хорошая, и головку делали, но сделали неудачно, где-то что-то не досчитали, не просчитали, не доторцевали. Может быть, нужно менять было седло, в идеале, что и нужно делать, седло клапана. Но этого никто не сделал. Тогда есть один путь, такой недорогой, но, можно сказать, без глобальных вложений, чтобы не лезть туда, куда пока не надо. Если бы дымило, втулки были расшатаны, дымила машина сильно, сальники уже не держали и замена не помогает. Если такого еще нет, все нормально, масложора нет, дыма нет, то можно просто-напросто снять распредвал и немножечко сточить сам стаканчик. Вот здесь снимаем там полмиллиметра кромочку. После капиталки новые купите при желании, но это не обязательно. А так вот стачивается кромочка. Немножко, повторяюсь, не нужно ничего критично там сильно точить. Ничего вы не убьете, если немножко сделаете. В крайности не надо ударяться. И вот так еще надо сделать его будет. Вот так. Вот так. Это обеспечит более плавный переход
со стаканчика, с кулачка более плавно ляжет на шайбу. И не будет уже удара и хлопка. Потому что вот это цоканье, оно очень сильное. Очень. Ему достаточно касаться совсем чуть-чуть, чтобы стук стоял конкретный. Естественно, это неприятно. Машина стучит, тарахтит. А хочется, чтобы она работала мягенько, урчала так как бы, а не стучала. Как и должно быть. Ни одна машина в мире не должна тарахтеть. Я имею в виду отечественный автопром. Все они работали тихо, от запорожца до современных лад всяких там. Все должны работать тихо. И Жигули, и Москвичи, и девятки, и зубилки. Потому что слышал я там отзывы, зубилки тарахтят. Они тарахтят только в том случае, если не корректно выполнена работа. Конечно, этот метод это не образец. Это вынужденная мера в некоторых случаях, чтобы продлить ездовые качества без вмешательства в глобальные затратные ремонты. В идеале надо менять седла клапанов, ставить новые седла. И все на свете менять на новое. Прирезать, притирать. Тогда стука не будет. Но вот таким образом можно устранить цоканье ненужное в вашем двигателе.